чужую жизнь, а про свою. Ой, как ее я прожила, сколько мужиков с ума свела. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У меня был первый муж грузин. Ой, да чего красивый сволочь был. А домой деньги не носила, только баб чужих водил. Ох, уж и помучилась я с ним. Все ему не едок, да не так. То я борщ плохо сварила, то ширинку не зашила. Не угодить ему было никак, ой, господи. Ну, а третий муж-то был мордвин. С работы вечно пьяный приходил. Он до чертиков напьется, да придет со мной дерется. Ой, как раз сделалась я с ним, выгнала. Хоп! Ну а тут якут в меня влюбился, только спать со мной он не ложился. С собой хорош звал женушка да жинка, но жалко не работала машинка. По-русски очень плохо говорил. Тюльман да да мандаки, денег йог, зарплаты йог. Сволочи недорезанная индюк. Хоп! Хоп! Но последний муж-то мой хохол, по гороскоп скорпион. Ой, да чего настырный гад, ему не раздел. Вот уж 45-й год живем, маемся да живем. Бабоньки мой вам на костаков, не меняйте разных мужиков. Знайте, что они того и не стоят ничего. Так давайте жить без мужиков. Ходи, га!